Здравствуйте, дорогие друзья! Я рад вас приветствовать на своем канале. Леонид Анатольевич Бутырин – прекрасный человек, прекрасный друг, прекрасный дед, бард и замечательный исполнитель своих же песен. Ну, и не своих тоже. По крайней мере, у меня есть только его песни. И когда у меня есть хорошее настроение или такой вечер, как сейчас, дождливый, вы знаете, что мы этого дождя очень долго ждали. Буквально все лето у нас пол Якутии сгорело. В такой прекрасный вечер с хорошим настроением я слушаю его песни. Итак, друзья, сегодня я хотел бы показать вам свою коллекцию песен Леонида Анатольевича Бутырина. Кстати, у него есть свой канал. Так, друзья, желаю вам приятного прослушивания и приятного просмотра. А, это Серега? Угу. Дороги. Баран-баран. Как надо работать? Все. Верховой идет на нас. Стена. Окружил. Со всех сторон. Все, конец связи. Не поминайте ли. Солнце светит ярко, а мы в кольце огня, и нам здесь очень жарко. Спасаем парашют и рацию. Огонь с нами не шутит. Мы знаем, там дальше в этом дом. Вот летите в самолете, внизу горит горька. Вниз головы не повернете, скажите, а нафига? Они же вас над дымом сгорит. Болтают Ми-8, и в нем сидят простые парни, и каждый там герой. Каждый второй тут из десанта. Мы прыгаем в огонь. Здесь только крепкие ребята. Мы слышим земли стон. Мы рвемся в бой без автомата. У нас лишь позывной. В руках топор, еще лопата. Огонь идет стеной, а там за облаками солнце ярко светит. Мы молим небо о дожде, никто нам не ответит. И рация сгорела, и помощи не жди. А там, где дом наши семьи, опять идут дожди. Дымится наша роба от пота и огня. Пожари, гляди в оба и не жалей себя. В пожаре время так летит, секунды как года. Огонь и дым глаза нам скрыт, но помним мы всегда. Сюда пришли мы не за славой, мы выбрали свой путь. Сплоченность, как огню преград, и слабых тут не ждут. Сегодня тушим мы в Перми, а завтра в Якутии.
расставить на перебор. А там, за черным небом, небо голубое, останемся живыми, наглядимся в полю и солнцу улыбнемся, груди детей прижмем. Я верю, мы вернемся под соленым дождем. Я верю, мы вернемся под соленым дождем. Здравствуйте, с вами Леонид Бутырин. Песня про Благовест. Почему не слышим вдруг мы звон колоколов? Потому что ищем, друг, мы не там врагов. Раз проклятый враг пришел, прокрался к нам в сердца, ради кривды новой власти мы продали отца. По наветам, клевете, в лагеря на смерть ушли божьи служители, их некому отпеть. Церковь запретили младенцев не крестить, как же православному без веры-то прожить? Разнарядка искрой кома пришла и к нам в село. 5 пудов с каждого дома, это в Сибири-то. А еще снять с колокольни все колокола. Молодой стране советов очень медь нужна. Собрались тут старожилы, что же за напасть? Отобрали веру с хлебом, это что за власть? Мой дедушка, он грамоту от Блюхера имел. Вот за эту грамоту чуть в лагеря не сел. Порешили всем селом в бесправия лютые, и до будущих времен сохранить святыню. В 25 пудов был главный Божий благовест, его звон на 10 миль слышали окрест. Под покровом ночи сняли с колокольни, на подводу погрузили, повезли окольно, чтоб продажная душа грех не совершила, чтоб не сказал никому, куда свезли святыню. Утопили в озере Божий благовест, с тех пор его не слышали люди этих мест. Лишь на Пасху с Троицей, да еще в крещение, люди слышат его звон, так гласит поверье. Вера в то, что он звенит и во мне живет, ведь добро людское нигде не пропадет. Я и сам из этих мест рядом я живу, я найду тут благовест, верю, что найду. Я найду тут благовест, верю, что найду. Здравствуйте, и снова с вами Леонид Бутырин. Песня «Привет моим друзьям-буровикам». Не напомнит север запахи костра, лучик предрассветный в 11 утра. Снега хруст под валенком, дым от дизелей, пышку буровую и своих друзей. Сколько судеб, сколько лиц, не упомнишь всех, а вот друзей своих забыть
Это, брат, секрет, на много километров мы в тайге одни. Жизнь несчет на вах, пролетают дни. Вот взревели дизеля, на подъем пошли. АКБ чехотошный раскрутил трубу. Лязгнул элеватор, верховой кричит: май на вашу душу, мать, плюет через губу. Бамбуры, дизелисты, северный народ, обветренные их лица, что их в жизни ждет. Водка, проститутки, общага, не курорт. Жизнь, она не шутка, нас несет вперед. Сколько судеб, сколько лиц, не упомнишь всех. А вот друзей своих забыть — это, братцы, грех. На много километров мы в тайге одни. Жизнь несчет на вах, пролетают дни. Вахта буровая, как одна семья. Где теперь вы, люди, где мои друзья? Кто завербовался, кто умер, кто живой? Мне снится буровая, как будто дом родной. Время пролетело, как замело пургой. Где мы были смелыми в жизни той, другой? Не вернуть те запахи багульника, цветы, краски первозданной таежной красоты. Сколько судеб, сколько лиц, не упомнишь всех. А вот друзей своих забыть — это, братцы, грех. На много километров мы в тайге одни. Жизнь счет на вахты, пролетают дни. Сколько налетали мы километров вдруг. Запах вертолетный, керосина, дух. Как птицы перелетные, полжизни мы в тайге. Раз в два года мы бываем на материке. Эх, частички жизни, искра от костра. И жизнь, как призна, покажет нам года. Вспомним близких лица, лица всех друзей. Образы растают, как дым от дизелей. Сколько судеб, сколько лиц, не упомнишь всех. А вот друзей своих забыть — это, братцы, грех. На много километров мы в тайге одни. Жизнь несчет на вахты, пролетают дни. Снег, снег, кругом снег, белая трасса, снег. За горизонтом сидеет просвет, но это снова снег. Трасса с подъема срывается вниз, ты уж тут в оба гляди. Слева навис опасный карниз из снега песчаной наледи. Черные шины на белом снегу не в город везут, в тайгу. Портреты жены и любимого сына в дороге тебя сберегут. На лобовом стекле всегда смотрят прямо в глаза. Ты обещал, что скоро вернешься, обманывать их нельзя. КамАЗ послушно гудит втихаря, мотор настоящий друг. С нуля перебрал его летом не зря, в кабине тепло и уют. Но жизнь шоферская ни сахар, ни мед, не расслабляйся тут. Кто север не нюхал, тебя не поймет, здесь нервы сплетаются в жгут. Мотают по трассе, как серые волки, и дух приключений их тянет вперед. Положат ставные зубы на полку, коль кто-то до них доживет. Кто прожил полвека, а кто-то лишь миг, здесь зимник людей не щадит. Видишь, знакомый водила калека, ему 45, он старик. Север ломает людей, словно ветки, но этих не сломишь ты вмиг. Вот только нечестно, один лишь сидеет, а ровнее ему старик.
Если на трассе лопнул внутряк, ты, брат, пощады не жди. Север зимой — это полный мрак, запаску достань и жги. Грей ключ баллонный ты на огне, и не сиди, как куль. Пальцы держи ты всегда в тепле, тебе ведь крутить жизнь не руль. Ты на одном колесе дотянешь, груз ведь нельзя бросать. Сожженный баллон дорогу подскажет, чтоб другу тебя догнать. Этот закон жизнью смертью написанный в строчках не прописать. Кожа в лохмотья, кости наружу, а друга надо спасать. Каждый шофер на далеком севере друг тебе, даже брат. Дружба шоферская делом проверена, никто не свернет назад. Держитесь, братья, мы любим вас, пропавших соляркой друзей. Вас дети и жены с тревогой ждут, домой возвращайтесь скорей. Вас дети и жены с тревогой ждут, домой возвращайтесь скорей. Здравствуйте, с вами Леонид Бутырин. Эта песня написана специально для подшипников. Называется она «Диалог двоих». Вот про отшельников все песни распевает, а нам с Кутузовым обидно аж до слез. Ему, конечно, он на печке лапы парит, а я на улице, где 50 мороз. Нас не выводят на прогулку красоваться, и нам прохожий сосиску не подаст. В тайге охотникам-то трудно пропитаться, я вот охочусь, а Кутузов как балласт. Он втихаря мышей, наверное, ловит, из первых рук Тимохин их все ест. И на мороз его вообще никто не гонит, так по нужде, и то в один присест. Кот на лежанке книжки все читает, а если не читает, точно ест. Тимохину историю все знает, а мне все снится, как Кутузов ест. Он по-якутски вообще не понимает. Кутузов нуча, кот, не то что я. Сахалокатор все однако знает, да и подписчиков побольше у меня. Кто б говорил, Кутузов возражает, тебе локатор лишь бы лать жрать просить. А вот меня Тимоха уважает, он вечерами со мною говорит. С тебя какая польза, ты ж линяешь, ты окуней съедаешь за троих. А я припасы от мышей здесь охраняю, вообще в избушке место на двоих. Возьмет тебя на промысел Тимоха, а я зимовье буду охранять. Ядрёно корень вот начнется суматоха, когда мышей по зимовью стану гонять. Насчет подписчиков вот здесь ты, брат, приврал. Я видел, ноутбук-то не обманешь. И как же ты подписчиков считал, коль в электронике ничего не понимаешь. Локатор, брат, судьба у нас такая, Тимохе помогать в тайге прожить. Олеся, вон спроси, тот точно знает, без нас ему точняк по волчьи выть. Олеся, вон спроси, он точно знает, без нас ему точняк по волчьи выть. Мой друг Кутузов, до меня доходят слухи, что про меня ты байки людям рассказал. От смеха все вокруг подохли сразу мухи. Мне интересно, где ж ты блох-то нахватал. Я вот по осени в полыни поваляюсь, потом всю зиму сплю, не шелохнусь. От этих блох я мигом избавляюсь, мух я ловлю, а вот клещей боюсь. Ты говоришь, что я тайги не знаю, что на цепи сижу, меня Тимох привязал. Да он боится, что всю дичь я распугаю, а я просто ябчиков немного погонял. Вообще ты кот домашний и не знаешь, по что тут векшу белкою зовут. У ней же мясо
белое, когда ее отваришь. Ну ты-то ел, возле стола ты тут как тут. А я сахалокатор, я же лайка, и соболя я чую за версту. А ты у нас ученый, прям всезнайка, вообще не ровня я какому-то коту. Секьюрити, ты зря меня назвал, ведь я же знаю, кто такая сигаретутка. Вот на охоте бы я над тобой поржал, когда поплыл бы ты застреленной уткой. Скажу Тимохе, пусть тебя возьмет, чтоб 10 километров ты протопал. Протопаешь, сплывет с тебя жирок. Не водишь на халяву мясо лопать. Да ладно, брат Кутузов, не в обиде я. У каждого из нас своя стезя. А вот Тимоху зря обидел я. Все потому, что он меня не привязал. Я ж на свиданку в заброшенной деревне к своей подруге ночью убежал. Не думал, что подруга мне изменит. Я 3 недели под сараем ее ждал. Ох, получу я от Тимохи на орехи, лишь бы простил меня, а я уж отслужу. Ты вот смеешься, давишься от смеха, я лучше все Олесю расскажу. Ты вот смеешься, давишься от смеха, я лучше все Олесю расскажу. Здравствуйте, дорогие подписчики. Вам пишет кот Кутузов. Привет локатору и со страниц Ютуба. Я шлю ему свой пламенный привет. Он на весеннем солнце греет шубу. А я поведаю вам маленький секрет. Недавно к нам Петрович приезжал и в ноутбуке порадовал нас клипом. Был бы я конь, я точно бы заржал. Я там в очках, с пером и возле книги. А весь нам комментарии читал. Тимоха песню слушал и смеялся. Теперь я кот, ученый, чтоб ты знал. А он все автора хвалил, все восхищался. Одна подписчица тебя лишь пожалела. Локатора ей жалко аж до слез. Взяла б-то сама к нам прилетела. Никто гостинчики собачки не привез. Поймите, люди, у Олеси 2 руки. В одной большая палка он снимает. В другой руке гостинцы для меня. А этот лает, ну ничего не понимает. Другая пишет, чтоб его впустили в хату. Она ж не знает ничего про блох. Ой, как Тимоха будет крыть нас матом. От этих слов я точно бы и сдох. Не беспокойтесь, люди дорогие. Вы видели, из конуря вылезал. А в конуре его тепло и даже мило. Я проверял, но блох я захватал. А что привязанный сидит, он не скучает. То блох гоняет или просто лает. Он хоть и пес, но он тайги не знает. А своим лаем росомаху отгоняет. Без выгоды его б мы не держали. Щенком его давно привез Олесь. Я вот снутри избушку охраняю. А он снаружи, чтоб никто не влез. И получается, локатор мы охрана. То есть под секьюрити теперь так и говорят. Американцы замутили, я-то знаю. Тебе такого слова не понять. Подшипники, уж вы меня простите. Может, я лишнего чего наговорил. Вы в комментариях мне в личку напишите, чтобы локатор ненароком не прибил. Если узнает, может отмутузить. Пишите с уважением, Кутузов. Ветер и снег переходят в пургу, но вас не потянет ночью в тайгу. Кто в этот час в зимовье возле печки курит при свете маленькой свечки? Думаю, его не про шмотки и тачки,
а про больную лапу собачки. Он представитель отшельников века, просто устал верить он в человека. Он верит собаке и мыслям своим, себя не предашь, не предашь и других. Просто устал от общения со злом, рядом живет только в мире ином. Отшельник-охотник хоть как назови, но нет для него иного пути. В пути у кого-то ломается стрелка, и поезд по жизни несет человека. Не нам их судить, каждый выбрал свой путь, только о них попрошу не забудь. Как заячий след по снегу петляет, он ищет судьбу, находит, теряет, и вновь появляется в жизни азарт, когда он поймает удачу и фарт. Кто-то ушел от неверной жены и смотрит на всех как бы со стороны. Кого-то сломала водка и блуд, а всем не расскажешь, тебя не поймут. Не каждый уйдет в изгнание, как скит, и только тайга тайну их сохранит. И он не предатель, и он не изгой, он просто не хочет жизни другой. Вот вы в городах симбиозом живете, и кое-что случилось, на помощь зовете. Электрик, сантехник и скорая тут, в тайге ты один, за порогом не ждут. С тайге за порогом лишь смерть караулит, видим медведя, того не осудят. И экстремальные тут холода, но грустные мысли ты гонишь тогда. В тайге словно в битве, один на один, и кто победит, тот господин. А если ты слаб и в душе не уют, запомни, тебя в этом мире не ждут. Здесь выживет тот, кто духом силен, кто верит в себя и в последний патрон. В минуту напасть и на помощь придет, себя не жалеет, но друга спасет. Живут в необъятной тайге однолюбы, беседуют с ними такие же люди, но любят они этот мир без прикрас. Немножко жалеют отшельники нас, ведь нам не понять буйство красок весной и пение птиц над зеленой тайгой. И они, как и мы, ждут прихода весны, и новая жизнь начнется для них. Вот вы сидите в уюте, в тепле, чай и печенье у вас на столе, ветер и снег переходят в пургу, но вас не потянет ночью в тайгу. Я думаю, вам так же, как и мне, стало хорошо на душе. И взгрустнулось, и посмеялось, и все остальное. Леонид Анатольевич, спасибо огромное вам за такие душевные песни. Друзья, до скорых встреч. Будьте всегда здоровы. Увидимся. До свидания.